Всем привет! Опять приехали на Налима. Уже забурились, поставили донки, пока светло. Потом будем показывать, если что-то будет. А так уже 100 раз все видели, как ставятся донки. Там вон рыбаки сидят в палатке, ловят лещей. Ну, мы сейчас тоже попробуем что-нибудь половить на балансир, пока светло еще. Поэтому приехали пораньше. Донки стоят, пока время есть. Попробуем поблеснить. Не успел записать, уже попался. Вот это да. Блин, расцветка какая интересная. Вообще красавчик хороший. Только сказал, что пойдем поблесним. Только выключил камеру. Леха уже кричит, что попался Налим. Время всего без 23, а уже Налимчик есть один. О, поклевка. Подсекай. Есть. Первый мой Налим на джиг. Смотри, что время, блин. 3 часов еще дня нет, а уже Налим берет. Обычно говорят, что темно когда. О, Лёх. Ну, шугнул. Есть? О, ты будешь мелкий. Может, другой это. Блин, расцветка вообще у него. Офигенно, слушай, так рыбачить. Мне нравится. Удачно выбрали место. И время. Что, есть что ли? Ох, ничего себе, хороший. Вот такой наборчик уже. А время все еще без 5:03. Ладно, продолжаем. О, хорошие идут на джиг-головку, да? Вот наборчик на джиг-головку. А время 20 минут 4 еще только. Ладно, рыбачим дальше. Лед замучил хрустеть. Крепнет? Вчера надо было крепнуть. Вон, вчера, наверное, креп. Сегодня, наверное, расслабляется наоборот. После сильного мороза. Большому куску и рот рад. Вот если рот по размеру, конечно, там у них. Ну, до этого, до сегодняшнего дня нифига не клевал он на джиг. Это просто, видишь, он днем походу. Ну, походу днем, да, все вечером приезжают и вот спрашивал у мужиков, они говорят, нет, не берет. Ну, 1, 2 максимум вообще.
Поэтому... А он, оказывается, днем берет. Вообще что творится, непонятно. С рыбалкой в этом году. Все поменялось. На донках тишина. А Леха вон там таскает. О, еще вытащил. Я ушел, он одного вытащил. И вот возвращаюсь, еще как раз одного вытаскивать. А на донках нет. Да. Ну вот как-то так. Время без 15:04. Вот и закончилась наша сегодняшняя рыбалка. Донки вообще молчали сегодня. Только одного налима поймали на донке. Остальных на джиг-головку, на удочку. Ну а на этом все. Всем пока.